такие печеньки подают, у нее без них. Суп министроны. суп вкусный, суп министроны сахар или соль? соль она кушает тоже суп она говорит, что она никогда его тут не ела суп просто с вермишелькой, с горошком зелененьким картошечка, морковка и этот... квасолька моя мамка такой супчик варила и она не знала, что это суп министроны я когда-то рассказала. такой суп, такой суп чудовый. Это... суп с моего детства. Мама моя варила такой суп. С посолькой. Суп для бедных, потому что мясо на мату посоли дали. Ну вот там так и две носки варила, а что не? Суп, суп с фасолькой. Правда, если фасоль, то мамка не ложила всю. Вермашельный кладочку это же итальянцы. Моцарелла стикс, кальмары и зукини. Цукини жареные, кальмары и моцарелла. Mozzarella. И соусы по здесь. Yeah, да, я думаю. Поняли, что разные соусы для своего блюда. Вот это моцарелла. This one goes with the uh, this This one. This is uh, chili sauce. Эти mm. кальмары вкусные. Mm -hmm. я, шо, цукини, я буду есть кальмары. Mm -hmm. Итальянский ресторан Atalia. Мы сюда сюда приезжаем. И вы никому не надо надоешь, понимаете? Всегда занято, всегда он такой, как семейный, большие столы. Это как-то как тут как по семейному. Ой, Такое самое заказал. Иван mm -hmm. mm -hmm. показал, ой, вот mm -hmm. еще еще паста, Антия, эта рыба шикарная. Mm -hmm. Не знаю, как рыба называется, но она супер супер вкусная. К рыбе mm -hmm. еще mm -hmm. вермишель. Mm -hmm. Все, такая еда. Рыбка уже мощная. Я не знаю, как она называется. Но это специальное предложение. Ему только там по определенным дням. По субботам мы есть. Я долгое время пренебрегала этой рыбой. Пока у дедушки с не попробовала. А она такая добрая. Боже, кажется, я ей раньше не заказывала. Теперь взял и колбаса. Все бред, да, потом ресторан есть тоголушки. Я не понимаю. Через Google переводчик перевела вот это название рыбы. Это форель. А что форель такая? Да. Я И официант принес мне пиво со стаканчиком. А я говорю, стаканчик не надо. Пикус айм фон рог. Он шо? Да ничего, ладно, неважно. важно. <laughs> И вот вино заказал. Ой, вкусно. Перони. Do you like no. mm, вкусно віз фіш. Mm. So to... Денчик з українками, з двома дівчатами. Я кота стриглась, постригалась і красилась. То, то... то, Мария просто она вскользь так вот рассказывала за вот, ту женщину. Мол, типа, эм, у нее можно, что-то собаку передержать. Я говорю, подожди, стоп, мне нужна эта женщина. И я взяла номер телефона, созвонила. Это в надежных руках. Он там живем. Я, конечно, переживала, когда отправляла. Ну, потому что, ну, что, переживала. А, вся девочка мне присылает каждый день фотоотчеты. Денчик там освоился. Сначала там где-то первый день у него был в хвостик опущенный, но чужие люди, понятно, не проживал. А потом он понял, что, короче, он попал в рай, потому что его три раза выгуливают. Я смотрю, он там это, ободрился. хвостик пятня уже. Я, это, ну, <смеш> я поняла, что там цискается, ну, почувствовал, что ему там хорошо и все. И пацанчик себе там сейчас на курорте, на отдыхе отправили Денчика в санаторий. Денчик в санатории. Так что все нормально. И девчата, они смотрят в ТикТоке. Девочки, привет, спасибо вам, Шуденчика глядите. да? Mm. Some... Yeah? Yeah. Uh -huh. Хорошо покушала огромный, ну, все, ну так, покупала, супчик она they, they, съела, половину. И вот умрамошляли свое, она съела. И Every даже взяла десерт. кушать десерт. Most... За четыре. Four person. Вот так называется ресторан

При ресторане есть магазинчик, он еще закрытый можно купить всякие итальянские товары привезенные из Италии такие конфеты там есть итальянские